Ты немножко похож, знаешь, на кого? Не знаю, говорили тебе или нет. Был такой старинный русский мультик про... Вот, не знаю, там, знаешь, там еще пелась такая русалка была с такими большими губами, как у тебя. Все такие таланты, дары точнее такие. Или это все искусственно, скажи мне? Ну, губы, сиськи. Все натурально. Все натурально? Да. То есть ты губы целыми днями со стаканом качаешь, да? Привет, девчонки, приятного аппетита. Спасибо. Как дела, как настроение? Хорошо. О, там еще одна, голодающая. Как она сладко смотрит твою тарелку, аж доширак. Просто, а ты хлебаешь, она смотрит, у нее прям слюна туда упала, кстати, ты не заметил, пока смотрела в экран вообще. Да. Вот, а теперь она готова съесть это все, потому что, ну что, свое же как бы все родное. А давай я сяду на шпагат. Я в колготках. А я могу сесть. А я в штанах. Давай на шпагат, какой-нибудь мостик задний, и А вообще подожди, будет отлично. Я села, да? Молодец. А задний мостик сможешь исполнить? Это как? Это вот так? Да, с положения стоя, да. Вау, красотень. А что еще можешь? Я переворот. Переворот. Давай. Да, ну главное мне сейчас не будет. Тетрадь убери. Даже тетрадь убери. Правильно, ну ее нафиг. Вау, красавица вообще. Все, пока, хорошего настроения. Давайте, все, удачи. Приятного аппетита До еще. свидания. Пока. Пока. Например, я могу говорить голосом, похожим на озвучку аниме, и я могу петь. Так, ну давай попробуй, скажи что-нибудь голосом на озвучку аниме, и потом споешь что-нибудь. Хорошо. Привет! Вы попали на шоу «Мы ищем таланты». Камин. Ну, она Джонни. такая простенькая. Для... Да-да-да. Давай. В камине в 6 утра фотография твоя. Горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа. И все твои обещания пустота. В камине в 6 утра. И всего хорошего, хорошего настроения, и все, пока. Пока. Спасибо большое. До свидания. До свидания. Здравствуйте, мама и дочка. Как дела ваши? Мама и дочка. Хорошо, мама и дочка. А теперь В смысле, угадайте, мама? кто из вас кто. В смысле мама и дочка, блядь? Мы одногодки. Да ладно. Привет, девчонки, как дела, как настроение? Ты говори, нет, ты говори, нет, ты говори, нет, ты говори. Говорите кто-нибудь. Приятного! Прикольно, ты так похож, что только что был на агента Смита и смотрится вообще со своим ржачим. Меня сестра в обморок упала. Что делать? Так вы же танцевали вместе только что. Ну все, она походу закатужилась. Ну Я всё. не знаю, что мне делать. Ножки подними. А дальше? А дальше слушай моим рекомендациям. Вот. И все, раздвинь. И вот туда, вот между ног, лицом, давай и дыши туда. Нужно обязательно искусственное дыхание делать. Ой. Чем занимаешься? Вообще или в данный момент? Ну, давай в данный момент. Сижу в чат рулетки и ищу придурков, чтобы над ними поугарать. Благо, здесь сегодня очень много таких. Да? А ты Да. любишь угорать над придурками? Да, почему нет? А для чего они тогда существуют в чат рулетки? Они же для чего-то заходят. Себя показать, свою хреновую сторону. А тебе в жизни Почему не нет? хватает троллить придурков, не? Блин, так сложилось, что меня адекватные люди окружают. Вообще все? Нет, есть один Ну, так Вот вот так на работе. Да хорошо, смотри, я тебе даже лайфхак скажу. Не надо на работу. Давай. Выйдешь на улицу просто и начни троллить каждого. Приставай, докапывайся с вопросами, чё, как, чё. Не-не-нет, зачем? Нет, я не пристаю, не докапываюсь. Просто обычно как? Я сижу, никого не трогаю.
по чат-рулетке бегаю, также общаюсь нормально, адекватно с людьми, и тут я слышу, ты чмо. Что? С чего ты взял? И в итоге этот человек нажимает сам далее, потому что он просто не может вывести разговор. Нифига. А тебя геем-то не обзывали случайно? Как только не называли. Да ты что, правда реально Сволочи. похож на гея, да? Я нет. Нет, ну а люди-то тебя называли. Люди просто по себе судят, понимаешь? А, то есть те, Спасибо. кто тебя называет геем, те, в общем-то, сами геи, Да, да? конечно. Ну, Пидорасы. я бы очень... А, можно выражаться? Ты Да, не на конечно. Твиче? Нет, я на Ютубе. А, тогда отлично. Пидоры. В общем, гнойные причем, да? Есть такое. Чем занимаешься, что происходит в твоей жизни, расскажи мне прямо сейчас. Сижу на работе, позже буду коней загонять. В стойло? В деннике. О, это у тебя профессия такая? Угу. Нифига себе, вообще классно. А как девушка с твоей внешностью, с таким фриковым созданием, может вообще с конями управляться? Я еще со всеми животными управляюсь, я ветеринар. Да ты что, нифига. А ты ветеринар по крупному рогатому или по какому? Крупнорогатому скоту. То есть ты даже быков можешь осеменять, ой, этих осеменять, да? Коров, да. Коров, семья. да? Так не Нифига надо, да. себе вообще. И делать быку массаж предстательной железы через жопу. Конечно. Блин, ну ты мастер вообще. И давно ты этим занимаешься? 4 года уже. Может, угадаете даже. У тебя пианино? Да. Ну Но я давай. не пианистка, я народница вообще. Народница? Просто сейчас инструмента нет с собой, да, он в другом классе. Давай, может быть, так, потому что пианино это классика. Давай не классику, а что-нибудь такое, ну, вот, более современное. Ты можешь? На пианино, наиграть. Допустим, знаешь как, угадай мелодию, допустим. Дын-дын-дын-дын-дын-дын. И я буду угадывать. Вот несколько треков из самых современных, последних, зарубежных, может быть русских исполнителей. И вот ты наигрываешь, я угадываю, и обязательно вот просто это будет Ну, талант. давайте, ну, есть, давайте. Но это же Таня Буланова. Да, Ну, конечно, там что-то такое... ну, в общем, короче, она, как всегда, в таком миноре выступает и всегда плачет. Это бедная Таня Буланова. Зачем? Или как-то так вот ее композиция называется? Я не помню. называется «Не плачь». Не плачь, да, Ещё не плачь. Отлично, хорошо, неплохое начало. Поехали дальше. Yesterday, Да, far away. Ладно, хорошо, отлично, огонь, это мне нравится. Так, давай. Только я не буду усложнять задачу, я не буду тебе говорить, что я угадаю следующую композицию с 3 нот. Конечно, с таким звуком, с таким интернетом это будет тяжело сделать. Ну давай еще пару композиций, и ты просто огонь на самом деле. Тут... Ополе! Что-то такое... нет, Да, я понимаю, что не вопли берет, да. Я понимаю, что, блин, тема на самом деле очень старая. Это Любэ, Да. это Любэ, да, это Любэ. Это точно Любэ и Конь. да, правильно, ну. Да, но это нам такое не надо, это Моцарт или что-то еще такое, это вот что-то, блин, я не помню, как это называется, но это Лунная классик. соната, да. Что это? Лунная соната Бетховена. Сейчас. Это Титаник! Да. Это Титаник. Это песня из Титаника, конечно. Блин, с таким кривым звуком, но это песня из Титаника. Молодец, спасибо тебе большое. Как тебя зовут, скажи мне? Откуда ты? Меня зовут Севиле, я из города Дзержинск, учусь в Дзержинске. Привет. Саша Грей, я тебя узнал.
Саша Чего? Грей. Да, ты знаешь, кто такая Саша Грей? Да, я знаю. Это плохо, на самом деле, что ты знаешь, кто такая Саша Грей. В столь юном возрасте ты уже знаешь. Между прочим, меня с ней очень часто сравнивают. Откуда ты знаешь ее? Я говорю, меня с ней очень часто сравнивают. И я как-то загуглила, кто это. И такая, типа, ну ладно. А тебе нельзя гуглить, тебе сколько лет? Не закрывай свое лицо, чё, нормально, чё ты стесняешься? Ой, какой комплимент. Давай, нормально, поехали. Я парень очень скромный, я парень очень тихий. Вообще, когда я трезвый, я чистый эталон. Но часто я зверею, но часто я шизею. Как только барматухи, я высажу баллон. Если бы не было вина, если бы водку не придумал сатана, если бы не водка, я б на нарах не торчал. Ведь когда я выпивший, я полный криминал. Вроде все. Молодец, ребята, откуда вы вообще, как вас зовут? Липецкая область.